с нотками сарказма. Со всем уважением к Груди, молодец, красавец, однозначно тут вариантов нет, служба безопасности Украины, главное управление разведки участвовало, силы спецопераций, то есть все силы были задействованы по, по ударам по нефтянке в этот, в этот раз, в этот заход. Ну, естественно, силы беспилотных систем, Мадяра, как такое консолидирующее начало, как минимум. Так надо понимать, что в такого рода действиях не задействована одна служба. То есть здесь обязательно задействуется весь спектр механизмов, начиная от разведки, заканчивая космическими подтверждением, то есть имеется в виду спутниками, средства объективного контроля, целый процесс. Это не то, что там Мадьяр утром проснулся, думал, подумал, давайте сейчас шаг. Нет. Это процесс иногда, иногда подготовка к такому роду удара, особенно серийным ударом, месяцами длится. Месяца.